Всем привет! Сегодня у нас Lexus RS 450. Значит, был стук в подвеске, поменяли. Сейчас вот стойку стабилизатора поменяли. Меняется достаточно просто, много видео. И будем менять еще рулевой наконечник. Значит, все то же самое, как всегда. Снимаем колесо. Это все всем понятно. Откручиваем гайку. И вот эту гайку откручиваем. Вот она старая. Короче, их она пришла. Она там болтается. Одной рукой просто тяжело показывать. Вот она. И вот новую поставили. Гайку накрутили, шплинтуем. Здесь на 22 притягиваем. Как бы считаем обороты, ну, чтобы человек доехал до развал схождения. Как бы работа не очень сложная. Всем успехов, всем добра. Пока.